Всем здравствуйте! Все подписчики наши, кто первый раз зашел, кто постоянные наши зрители, всех приветствую. Рад, что я снова с вами вместе, и мы для вас подготовили сюрприз. Пока кто-то, наши земляки здесь кричат на всю страну, что мы планируем, конструируем, изобретаем, придумываем, и вот мы хотим построить, мы уже построили. Потому что я расскажу, почему позже. А построили мы ветер 6х6, трехосный ветер. Почему нам не пришлось ничего придумывать, конструировать? Да потому что это просто обычный ветер. Если посмотреть вот до сюда, это наш обычный ветер, который уже проверенный годами, можно честно, уверенно сказать, что проверенный годами. Просто мы присоединили сюда еще одну ось и удлинили задний кунг. И получился у нас ветер 6х6. Ну и, соответственно, мы изменили дизайн кабины. Кабина стала совершенно другой формы, с такими большими окнами. И вот если у ветра идет вот посюда, да, окно вот так прямо, то вот здесь посмотрите, насколько я занизил окна. То есть теперь сидишь за рулем и видишь прям вот перед собой, что находится. То есть кабина с огромным остекленением, с огромной хорошей обзорностью. И еще раз повторюсь, низкое стекла, крылья вот так скошены сюда вниз. Очень хорошо все вот прям перед машиной видно. Кабина полностью изменилась, полностью кабина другая стала. Далее расскажу по начинке. По начинке здесь установлен двигатель 1ZZ. Мы двигатель этот заказывали специально, ждали, купили намного дороже. Но у двигателя реально 40 тысяч пробег. И двигатель, можно сказать, по состоянию новый, только прошел обкатку. Двигатель в идеальном состоянии. Коробка автомат. Как я уже говорил, это ветер, да, обычный четырехколесный ветер. Вот по вот эту часть. Так же самое у него стоит раздатка, как у обычного ветра. И эта раздатка вращает передний мост и средний мост. Все. Задний мост у нас вращается второй раздаткой, так как переднеприводная машина и двигатель вдоль машины. У него передняя граната выходит на раздатку, которая крутит передний и средний мост, а задняя граната выходит и крутит точно такую же раздатку, которая крутит задний мост. То есть вторая раздатка специально для заднего моста. Эти раздатки две, они взаимозаменяемые. В чем фишка, что если что-то случится с основной вот с этой раздаткой, не дай бог, конечно, вы можете, потратив там час делов, снять ту раздатку, поставить сюда и поехать дальше на переднем и на среднем мосту. Но без заднего. Задний будет ленивец у вас. Но хорошо себя чувствуешь, когда у тебя есть запасная раздатка. Так ведь? Почему я не стал делать по принципу 157-го ЗИЛа? Мне многие говорили, а что ты не доработал раздатку ГАЗ-66, можно было на нее третий выход сделать. Но понимаете, тогда всю нагрузку всех трех мостов, раз, два, три, взяла бы на себя одна единственная граната, которая выходит с коробки. И эта одна единственная граната крутила бы у нас 3 моста, 6 колес. Я распределил нагрузку. У меня одна граната крутит передний и средний мост, а вторая граната крутит задний мост. Также задний мост работает независимо. Если у вас не будет вообще переднего и среднего моста, вы можете ехать только на одном заднем. То есть живучесть обалденная. А доехать до дому он всегда доедет. Поэтому такая конструкция. Чтобы распределить момент нагрузки вот этот на гранаты, на коробку, чтобы сделать независимыми передний, средний и независимым от них задний, чтобы он сам по себе работал. То есть все это делалось для того. И еще раз повторюсь, раздатки взаимозаменяемые. Можно их менять местами, и они будут отлично работать. И как на всех наших ветрах, мосты здесь стоят те же самые ниссановские. В круг на этом вездеходе установлены дисковые тормоза.
И здесь у нас установлена пневмоподкачка всех 6 колес. Управляется с кабины. Стоит компрессор мощный. И также здесь установлены пневмоподушки. Тоже на все 6 колес. То есть помимо того, что можно работать давлением в шинах, можно еще и работать подушками. Выше, ниже их поднимать, опускать. Вот сейчас видно, как они накачаны. Подвеска вся рессорная. Рессоры, по одному листу рессоры, и на нем стоит подушка. На среднем мосту стоит 2 листа рессоры. Это толстые вот эти рессоры переменного сечения, газелевские нового образца. На среднем мосту стоит 2 листа и плюс подушка. 2 листа для чего? Для того, когда машина заезжает на препятствие средним мостом и на нем вывешивается, чтобы мост на рессорах не завернуло. Далее. Здесь все как у обычного ветра, те же гидроцилиндры 2 штуки, та же гармошка, установлен шнорхель, также там козырек от затечки воды, чтобы там снег не скапливался, в гофру не проваливался. Также узел перелома, один внизу, второй наверху, разнесен там он практически на 2 метра. Ну, в общем-то, тот же самый проверенный годами ветер. И нам ничего не пришлось изобретать, кроме как вот я посидел неделю в компьютере, порисовал вот эту кабину, нарисовал кабину, кузов, а внутрянка вся по трансмиссии, по ходовке, это все осталось ветровское, без изменений. Единственное, повторюсь, пристегнули к задней граняте еще одну раздатку, еще один мост, который является задним. Дальше. Также здесь установлен кенгурин по всей машине, вот, чтобы ветки все отбивало. Также здесь установлена люстра, у которой есть очень хорошая мощная люстра. У нее тут даже есть ближний и дальний свет, переключается на этой люстре. Ну, вот такие фарки тоже хорошенькие. Сюда ставится лебедка переносная, которая можно поставить наперед и можно поставить назад. Эта машина не строилась на заказ. Эту машину я видел так. Не какой-то там суперпроходимец, да, не супер-пупер гонщик там. Нет. Я в этой машине видел сесть и комфортно поехать в лес. Просто вот с огромным комфортом. Поэтому здесь, в этой машине, очень много места. Очень много места. Машина что-то в районе 6,5 метров, и у вас вот 6 метров жилого пространства, да, от стекла до стекла. И так же самое вот здесь в кабине вот такие вот огромные ящики. Вот посмотрите, какое дно у него шириной, да. То есть раз, два, вот 3, с той стороны 4. Открою, покажу. Вот здесь вот 5-й ящик. 6-й ящик с той стороны. То есть в машине 6 огромных ящиков, в которые можно наложить, ну, я не знаю, если в литраж перевести, тут, наверное, литров 400-500 получится по этим ящикам. Но 2-2,5 бочки 200-литровой точно выйдет. То есть можно сложить все вещи в эти ящики, и они не будут у вас летать по салону. Вот в этом ящике у нас спрятан компрессор с ресивером. Здесь просто вкручивается болт с таким вот, чтоб не нужен был ключ, руками его крутишь, и все. Чем проще, тем лучше. И вот здесь находится у нас вот 300-й агрессор, 300 литров в минуту, который качает. Также установлен ресивер, реле, который отключает компрессор, когда он накачает определенное давление. Ну и здесь можно подобраться к двигателю сбоку. Вот там генератор, стартер, как бы, ну все видно, да? И пойдем сейчас с другой стороны посмотрим. Тоже такую же пимпочку откручиваем и открываем эту дверцу. Ну и здесь у нас просто такой вот ящик для вещей. Вот отсюда сними. Специально обшитый, чтобы не бренчало, не стучало ничего. Ну и также вот эта стенка снимается. Эта стенка снимается, и также доступ к двигателю есть с этого боку. А так он вообще для всяких вещей, ну не знаю, инструмент, там, веревки, масла с собой взять в запас. То есть вот сюда все можно наложить. То есть очень много места в нем. Далее кунг. Ну он просто огромный.
Здесь установлен у нас 4-киловаттный фен, ну потому что сами видите, какой огромный салон. Здесь имеется освещение, печка тосольная здесь имеется от двигателя. Ну такой вот огромный салон. Люк в передней секции, люк в задней секции. И все это раскладывается у нас вот до сюда вот. Ну, давай разложим. Получается спальных мест, я даже не могу посчитать, сколько здесь. Просто очень много. Так, ну то есть, смотрите, если я лягу вот здесь, сколько человек еще рядом может лечь со мной? Тут даже трудно посчитать. Влезаю я по ширине машины в полный рост, потому что ширина машины 1,92 м. Ну и здесь, грубо говоря, 1, 2, 3, 4, 5, 6 человек, не знаю даже сколько тут влезут, но просто огромная задняя будка. Ой, по ней, вон, видите, лезешь до края не долезешь. И здесь еще оставили место, чтобы поставить стол, например, раскладной, да, раздеваться, разуваться здесь и не мешать остальным, которые товарищи будут спать. Ну, в общем, вот такой вот огромный салон. Вот с такими большими ящиками. Здесь в этом ящике установлен фен 4-киловаттный. Ну, а этот ящик пустой. Там у нас он чемоданчик с инструментом, с зипом. По задней части вездехода все просто. Стопы, габариты, повороты. Здесь у нас подключается лебедка переносная. И здесь у нас под этой крышкой горловина еще одного бака. Вот он бак. То есть на машине установлено 2 бака по 70 литров газелевские. Суммарно получается 140 литров запас. Без канистр. Крылья сделаны железные, крепкие. Ветки свободно будут по ним вот так скользить. С такой вот наклонной формой, чтобы на них тут ни вода, ни грязь никакая не задерживалась. Ну и дизайн, естественно. Красота этой форме придается. По передней кабине, ну вот так же, как обычно, открывается лобовое стекло. И здесь дверь, я ее решил сделать вот так вот во всю ширину. Вот такая широкая дверь, также с откидывающейся подножкой. Здесь стоит СПНД-лист, но его не поставили, тросик вчера только вот установили. Маленький тросик на ручное управление. Здесь на руле вот есть ручное управление газом. Газ можно нажимать, дозировать вот так вот рукой. Здесь заливная горловина бензобака. Вы скажете, это неправильно, в кабине не должно быть, но настолько удобно. На заправке вот вставил пистолет, льется бензин, и прям видно, сколько там бензина. То есть, ну, тут невозможно, это надо быть криворуким, чтобы пролить вот здесь бензин. Также и со шланга, если вот куда-то вот сюда поставили канистру, со шланга раз и наливаете, ну, положите тряпочку. Но не хотелось мне делать вот здесь вот дыр лишних. Ни в двери, там, ни в крыле, нигде. То есть, тем более 2 бака не так часто заправляться. Этот бак у нас работает как основной. Заднего сюда мы перекачиваем. Так, вентилятор от Вован Титаныча, который мы теперь устанавливаем на многие машины, который обдувает лобовое стекло. Вован Титаныч, привет. Кабина выглядит вот так. Вот про которые ящики, я вам говорил, огромные. Вот открываете. Здесь у нас живет лебедка в своем гнезде вставлена. Вот такая здоровая бутылка. Она, вот видите, просто потерялась там. Потерялась. А вот она и не прикрутили, пацаны, просто. Вот эта штучка, которая закрывает вот там все педали. Все, ее надо просто прикрутить. Прикрутим. Так, вот такой огромный ящик. Видите, сколько вещей сюда можно вложить, да? Но сначала в нем надо пропылесосить, прибраться. И с этой стороны такой же ящик. Вот, смотрите, какой он огромный. Там сумка вон внизу потерялась. Повторюсь еще раз, вот все делалось для комфорта. Для комфорта, чтобы не ехать вот здесь вот с сумками на крыльях, да? Чтобы на полу ничего не стояло, чтобы никому ничего не мешало. Убрали все вещи в ящики и едете, балдеете. Я видел в этой машине как такой экспедиционник, такой дом, вездеходный дом на колесах и с большим запасом автономности, с печками. В задней печке 4 киловатта, у меня под сиденьем вот здесь стоит 2 киловатта, в передней секции тоже печка. Можно заглушить, и она будет отапливать салон. Самое вот что интересное, я всегда люблю в кабине остановиться, посидеть, попить чай. Ну,
Че лукавить, и не только чай люблю я попить. На природе, в лесу особенно. Здесь мы делаем руль наш, который регулируется, как вы знаете, во все стороны, да. Хоть вот можно его туда убрать, хоть можно его там на низ положить, да, но я уже показывал это много раз. То есть убираем руль. Здесь лобовому стеклу он не помешает. Нажимаем вот здесь рычажок и отодвигаем сиденье в бок. Это вот к разговору о том, что вот кому-то, если тесно, можно отъехать, да. Сиденье регулируется. Можно отъехать и ехать вот так вот далеко. Но это сделано не для этого. Это сделано для того, чтобы разворачивать сиденье. Так берем, нажимаем рычажок и поворачиваемся вокруг своей оси. Все. Повернулись, отъехали назад. И берем здесь, ставим вот такой вот столик. И на столике, вот здесь, как всегда, мы ящик свой, этот термос у меня, ну, либо рыбацкий ящик. Ставим рыбацкий ящик. Двое садятся сюда свободно. 4 человека, столик. Вот сюда неудобно ставить вот эти маленькие стаканчики под чай, они тут упадут, да? Поэтому стаканчики ставим вот сюда. Режем здесь колбасу, хлеб. То есть, плюс еще у вас вот место поставить там термос, да, положить какие-то продукты. Для чего? Для того, чтобы остановиться и комфортно в машине посидеть. Бывает же такое, что и подождать надо, время какое-то подождать, да. Либо просто встали, отдыхаете. Либо там дождик идет, на улицу, неохота вылазить. Можно, конечно, в задний кунг перейти, но это по-быстрому. Это вот остановились, повернулись, лицом друг к другу, сидим, общаемся. Ставим сюда наши бутерброды, ставим наш термос, где он там в сумке, да, мой походный, побитый, весь перебитый. Видите, как удобно термос. Я стою во весь рост здесь. Тут нам кружек наложили, не походных абсолютно. Видите, сколько места. Конфеты у нас тут всякие, баночки, сахар. То есть сели, разложили, попили чаю. Кто не особенно любит чай, может попить что-нибудь другое. Очень хотел я об этом в вездеходе всегда, очень мечтал сидеть не боком к друзьям, там, не задом, да, а вот прям повернуться и сидеть вот так лицом к лицу. Вот такое сиденье, я вам скажу, это японское сиденье, от японского микроавтобуса, очень сложно найти. Блин, это просто, вот это сиденье, я даже не сказал, мне его подарили. Мне его подарили, Витя, спасибо. И мы его сюда поставили. Вот кому-то достанется это сиденье, потому что вездеход, как и все вездеходы, будет продаваться. Как бы не хотелось мне самому на нем всегда ездить, но надо двигаться вперед. Вездеход встанет на продажу и будет продаваться. Поэтому сиденье, говорю еще раз, такое сложно найти. Честно скажу, построить эту машину тоже очень сложно. Мы ее строили долго. Но, может быть, если бы мы ее строили на заказ, мы бы построили и быстро. Но так как строили на свои деньги, где-то денег не хватало, где-то рук рабочих не хватало, где-то времени. Потому что мы же выполняем заказы и чуть ли не по вечерам делали эту машину. Поэтому строили не торопясь, но очень долго. Ну и, конечно же, вылизывали все, да, подгоняли. Все вот стены, видите, обшиты вот этой, как на полу. Коврики, да, вся фанера у нас зашита ими, здесь вот ящики, перчатницы такие для вещей, там для всего. Вот так вот открываются окна. Для чего они так открываются? Вот будете смотреть в бинокль, да, а стекло, бинокль через стекло не пробивает. А вот так раз и поглядели, да, есть там кто, нет там кто. Также и с этой стороны окно открывается. То есть очень хорошее проветривание, плюс еще люк. Вот летом, если сели, посидели в машине, то есть, чтобы жарко не было. Но, конечно, по кустам вот так с таким окном открытым ездить нельзя, ему придет сразу же смерть от первые же кусты. Поэтому это только на ровной местности, на стоянке. И когда нет опасности поломать эти стекла, но мы сюда еще сделаем вот такой режим проветривания, чтобы они в таком положении у нас фиксировались. Ну, чтобы просто была вентиляция. И тогда их никакими ветками не поломаешь, ничего с ними не будет. Доработаем, доработаем. Вот я очень рад этой кабине. И, конечно, на следующих ветрах так не сделать, потому что там кабина меньше. Ну, на наших ветрах, которые четырехколесные, двухмостовые,
Так сложно сделать, кабина другая. Это надо строить именно вот такую сложную кабину, да. Она тяжело, вот эти все формы, да, очень тяжело делаются все эти формы. То есть места там не хватит. И сиденье такое, не знаю, найдем мы еще такое, где не найдем, чтобы вот так вот в нашем ветре разворачиваться и сидеть лицом друг к другу. Скажите, удобно. За рюмочкой с товарищем на природе сидеть, общаться. Ух, сейчас поедем, в среду поедем в Саяны, в горы, по 3 рекам подниматься. Хочу показать, сколько сидит человек в машине. 1, 2, 3, 4 и я. 5 человек сидим в кабине, причем сидим за столом, пьем сок. Кроме сока ничего не пьем. Едим огурцы, да, с колбасой и хлебом. И вот так вот мы все здесь размещаемся. Вот такая кабинка. И водительское сиденье нормально стоит. К столу лицом. И к лесу задом, да? Да. Не видеть, что там. Ну, еще раз повторюсь, машина на продаже, машина продается, на машине мы уже катались, просто ее не показывали. Все бежит, и очень-очень-очень машина идет мягко. Прям невероятно мягко, у нее вообще нету вот этого козления. Вообще нисколько, а просто как утюг. Вот за счет 3 осей она идет просто как утюг. Плюс еще пневмоподвеска, да, добавляет сюда комфорту. Конечно, на ней кататься просто очень приятно. Ну, едешь и наслаждаешься, вот честно вам говорю. Как на легковушечке едешь, мягенько, аккуратненько, как на каком лимузине. Не чувствуется, что это огромный вездеход, да, а чувствуется, что это лимузин какой-то. Вот так вот он едет, так комфортно едет. Сейчас поедем покатаемся, сейчас на нашу горку, на которую мы тогда на Хаммере что-то с 4-го раза, да, только смогли запрыгнуть, и то с большого разгона. Сейчас заедем на горочку, покатаемся здесь, поснимаем со стороны дроном, покажем вам, как выглядит эта машина. Но скажу вам, кто первый раз ее видит, все вау, типа, о, нифига, там все фотографируют, все фотоют. Она, конечно, очень притягивает взгляды. Я везу ее на прицепе в деревню себе с работы вчера. Мне машина обгоняет, мне даже девушка меня обгоняет по левой полосе на машине. Но медленно едем, и мне вот так вот показывает в окно даже девушка. Да, то есть все там пипикают, видно, как большие там джипы сзади пристраиваются, не обгоняют меня, встают за мной и едут. Ну, машина задом наперед на прицепе, да. И едут, рассматривают кабину, все. Ну, видно, что потом посмотрят, пошли меня, отгнали. Но очень она сильно притягивает взгляды, эта машина. Она действительно, тут даже не стесняясь, можно сказать, получилась очень красивой. Ну, а по технической характеристике это обычный ветер, к которому просто пристегнули еще один мост. И все. С тем же узлом перелома, которого пожизненная гарантия, который никто не сможет сломать и не может сломать, хоть и пытаются. Все то же самое, все точно так же продумано, отработано, реализовано в этой машине. Так что пока другие придумывают, мы уже построили. Уже построили, катаемся и уже продаем. Насчет принимать заказы на такую машину, я даже не знаю. Ее, наверное, невыгодно строить. Потому что пока построив вот эту большую трехоску, за это время можно построить 2 ветра. Эту машину либо надо продавать, как вот все такие машины продаются, начиная там от 7 миллионов до 7, 9, 12, не знаю там сколько. Тогда ее будет выгодно. А по каким ценам торгую я, ее невыгодно строить. Ну, у меня такие цены, да, вы сами видите, что у меня такие цены. Я не ломлю миллионы эти. Вот заработали, зарплату хорошую с нее получили, да, и нормально следующую строим. Не надо рвать, да, ну, Бог дал, будь рад этому, пользуйся. Поэтому цена где-то будет в районе 5, может быть дороже, еще не подумали, мы первый раз на этой машине вот снимаем видео. Сейчас посмотрим, что скажут люди. Пишите, что об этой машине думаете. Мы ее, правда, мы ее строили больше полгода. Очень много в нее вложено сил, денег. Ну, как бы столько я мыслил, придумал. Я говорю, я просто сидел, не отрываясь от компьютера, неделю, чтобы нарисовать просто вот этот вот макет нарисовать, вот эти формы.
потому что, не хотелось повторять нашего ветра. Ну что, ветер, стал такой же ветер, просто длиннее. Хотелось сделать новое что-то, апгрейд, да, или там, обновленный, в общем-то, ветер. Да, может быть, когда-то и все ветры вот с такими обалденными кабинами начнем строить. Но вот сидеть в нем, сейчас мы вот это все уберем, сиденье развернем на место и покажем вид из кабины. Вот я развернулся и вернулся обратно к стеночке сюда. Возвращаем руль тоже на место. Ну и вот такой у нас обзор из кабины. Я повторюсь, я вижу прям вот все, что находится в 50 сантиметрах от машины вперед, я уже это все вижу. И панорама, да? Какая панорама? Вот так вот все видно. Еще раз повторюсь, это машина, чтобы получать удовольствие, чтобы ездить на ней и получать удовольствие. Не как в ГАЗ-71, да, вот такое окошечко и сбоку такое же. А чтобы вот ехать и все видеть. Видеть по сторонам, глазеть по сторонам. Делалось все для комфорта. Так, вот он у нас ручной газ. Вот так вот я нажимаю и могу ехать, не трогая педаль газа. Это вот по болоту, где, знаете, где вот надо вот дозировать совсем-совсем чуть-чуть, там пешком идти. Это сделано для этого. Здесь у нас установлены два датчика давления. Это наши пневмоподкачки, то есть давление в колесах. Это левая сторона, вот это правая сторона. Я, конечно, включаю компрессор и вижу здесь, сколько у меня накачиваются колеса, сколько в колесах давления. Ну и далее, здесь вот вся панель приборов с огромным количеством всяческих кнопок. Основная панель приборов у нас, которая за двигатель отвечает, вот такая электронная. Это у нас включается печка в задней секции дистанционно, вот так вот. Дальше идет у нас все, вот это все управление электроклапанами, которые пневмоподвеска, работа с пневмоподвеской, с подкачкой, то есть все это вот относится к колесам. А это уже все для машины. Свет, там дворники, люстра, это компрессор у нас включается, прикуриватели, печка. Это поворотники у нас здесь. Вот они моргают на панели приборов. Угу. И этот показывает у нас топливо в том баке, в заднем. А в переднем баке показывает топливо вот здесь, на этом электронном блоке. Также у нас вот здесь установлена камера заднего хода. Вот сейчас там дверь открыли. Видно, что дверь открытая. Установлена камера заднего хода. Ну и как бы по кабине. Здесь краны. Это спускать воздух из колес. Здесь установлены два крана. Также управление лебедкой. Механически, на шнуре. Есть также дистанционный пульт. И это два аккумулятора выключения. Две массы. Отключать аккумуляторы. И все провода, здесь их просто огромное количество, которые поднимаются сюда, все спрятаны вот в эту гофру. Чтобы они тут не висели таким пучком, как бы аккуратно их убрали в гофру. Вот такой вот у нас новый ветер 606. Ну и что, поедем кататься? Сейчас поедем, сначала спустимся с горочки, а потом попробуем на нее заехать. Ой, прозевал.
Что за сневинус? Сегодня на улице тепло, поэтому опять скользко. Не знаю, зайдем, не зайдем. Попробуем. Слушайте, вообще без проблем. Вообще без проблем. Слушайте, вообще без проблем. Вообще без проблем. Я еще зачем-то на дэшке поехал. Надо было включить хотя бы двоечку. Он у меня на самой горе включил третью передачу, блин. Сейчас я сделаю по-другому. Поеду на двоечке. Что, нормально? Нормально. Поедем, проедем по Косогору, который мы уже вообще не боимся. Вот здесь квадроцикл, видите, пытался заехать, но не смог. Вот набуксовал тут, нарыл, но заехать не смог. Не работаю ни подушками, ни подкачкой, ничем. Просто вот лезу и нас стаскивает. И сползаем, мы сползаем. Короче, вообще ему пофиг. Крен и пофиг, не боится. Давайте еще раз попробуем, может быть, повыше запрыгнем.
ползет, ползет, даже если руль выкручиваю, все равно ползет. Не, свалились в сугроб. Ой-ой-ой, ничего себе. Какие мы будилья переехали. Снега большого нет, но максимум по колено. Этот снег он вообще не понимает никак. Попробуем на повышенной. Прикольно. Ищем дрон. Дрон врезался в кусты. А последний самый куст заделся. И снег оттуда вытащил. Маленько подрифтуем. Поедем сейчас еще одно место проедем.
Что, поехали куда-нибудь? Поехали. Да, так вот и проедем. Выехали на глубокие кочки, которые завалены снегом. Ну, вот так вот мне все видно. Видно, кстати, очень классно. Во все стороны. Едем по реке Ушаковка. Миша, когда меня снесло, помнишь, а вы пешком-то меня искали, я вот до сюда выгреб, и я где-то вот здесь вылез на берег, вот, наверное, моя просека, и вот, представляешь, вот так на пролом поехал, потому что, если бы я дальше поплыл, меня бы под мост завернуло все уже. Да, вот моя просека была, вот проехали вот так вот, я через этот лес, представляешь, проехал без топора, без пилы, просто на пролом. О, провалили лед, проломали. Вот лед. Ну, поломали, ага. Лера.
Сколько там уже? 50, да? Сколько? 59, 60. Ну, в общем, так же, как и четырехколесные, да? 60, да? Шестьдесят два, 61. Так. Ну, может быть и больше, но нам сейчас уже сворачивать. Кто-то на квадрике сунулся, смотри, забуксовал, и все, и дальше не поехал. А мы бежим, даже пониженную не включаем. Спокойно чешет на повышенный. Хотя это неправильно. Всем говорю, с дороги съехал, включи пониженную. Приехали китайцы и, короче, снимают наш вездеход для китайского, ну, типа как у нас YouTube, да, только у них там по-другому он называется. В общем, снимают для китайских соцсетей передачу. Ну, в общем, заинтересовались китайцы. Но я им чертежи не отдам.